Простите меня, пожалуйста, маленькие девочки и мальчики, за то, что вы заходите на мой канал и не получаете желаемого. Простите меня, пожалуйста, за то, что я говорю непопулярные вещи. Простите меня, пожалуйста, что я разочаровываю вас, не восхваляя ваши пороки, ваши грехи. Простите меня, пожалуйста дяденьки и тетеньки, за то, что я, будучи священником православным Украинской Православной Церкви, не поддерживаю войну, за то, что я не называю ее священной, за то, что я не перехожу ни на одну из сторон воюющих. Простите меня, пожалуйста, за то, что я исполняю заповедь из Евангелия «Блаженные миротворцы», я «Якотеи сынами Божьими нарекутся». Я пацифист, я космополит. Простите меня за это, за то, что я за мир во всем мире, за то, что я не могу не найти ни одного аргумента, которое могло бы оправдать насилие, могло бы оправдать смерть, могло бы оправдать покалеченные судьбы. Могло бы оправдать разрушенные дома. Миллионы людей, вынужденных уехать из своей страны. Простите меня, пожалуйста. За то, что вам, дебилам, показалось, что я все 8 лет молчал о том, что война, о том, что захват чужих территорий, о том, что внедрение любой, инаком, любой политики другой страны, другую страну неприемлемо и ненормально. И неважно откуда это идет. От России, США, Британии, с Германии. Я считаю, что должен быть суверенитет страны. И его все должны уважать. Простите меня, пожалуйста, за то, что я ломаю ваши религиозные стереотипы. Простите меня, пожалуйста, за то, что я говорю о неприемлемости того или иного народного обряда в наших храмах, церквях и на наших богослужениях, которые не имеют ничего общего с богослужением. Простите меня, пожалуйста, за то, что я... Обличаю глупость, дурость, необразованность. И простите меня, Бога Ради, пожалуйста, за то, что я читаю книги, за то, что я ищу информацию, за то, что я колупаюсь в дерьме, чтобы знать, как это дерьмо выглядит, как оно пахнет и даже какого оно на вкус, чтобы вам об этом рассказать и вас в этом застеречь. Не окунайтесь, оставайтесь в чистоте непорочной. Простите меня, пожалуйста, мамочки и папочки, за то, что я дерзаю вам напоминать, что у вас есть дети, и этих детей нужно воспитывать. Что заниматься только собой – это неприемлемо, если ты стал родителем. Простите меня, пожалуйста, дорогие тетеньки и дяденьки, что я вам напоминаю, что у вас есть старики-родители, за которых вы несете ответственность и которым вы должны в старости помогать. Простите меня, пожалуйста, люди, за то, что я вам напоминаю о том, что должны быть у вас добрососедские отношения со всеми людьми. Простите меня, Бога ради, за то, что я вам напоминаю заповеди любить, любить и прощать. За то, что я вам напоминаю заповеди самого Господа, сказанного в Нагорной проповеди о необходимости молиться за врагов своих, прощать ненавидящим нас, благословлять проклинающих нас. Простите меня, пожалуйста, Бога ради, за то, что я стараюсь выковырить из ваших душ суеверие, которое вам вложили глупые, суеверные, бестолковые люди. Простите меня за то, что я разрушаю ваше верование в порче, сглазы. Простите меня за то, что я резко выступаю за посещение вами целителей, гадалок, знахарей, тарологов, конспирологов, регрессологов, доморощенных психологов. Простите меня, пожалуйста, за это, что я пекусь о чистоте вероучения Христова Апостольского. Простите меня за то, что я обличаю пороки человеческие, потому что если на это не обращать внимания, то из маленькой бактерии вырастает огромная опухоль. Простите меня, пожалуйста, за то, что я, возможно, в своих видео не выгляжу слащавым, умилительным, как другие батюшки, как другие проповедники, а являюсь достаточно жестким и непримиримым. Простите меня, пожалуйста, за ту правду, которую я говорю, в том числе сам про себя. И простите меня, пожалуйста, мои хейтеры, что я на вас не обращаю внимания. Простите меня те, кто пытаются обратить мое внимание на вас, когда вы про меня снимаете поганые ролики, плохо говорите про меня, оскорбляете в надежде на то, что я обращу на вас внимание, сниму обличительный ролик, тем самым вас прорекламирую, а я этого не делаю, потому что вы мне абсолютно не интересны. Простите меня, пожалуйста, за то, что я еще живу, за то, что я еще живой. Простите меня, пожалуйста, что я твердо стою в своих убеждениях и не являюсь ни для кого удобненьким. Простите меня, пожалуйста. Искренне вас прошу. Простите и поймите. Аминь.